Починаючи з вересня цього року по Шевченківському району міста Києва, ходять люди, які пропонують 200 гривень до і 200 гривень після за голоси за кандидата Віктора Полепиша. Таким чином намагаються, власникаючи, скуповувати голоси киян. До нас кожним днем все більше і більше здалося киян. Підходили на намети, телефонували мені особисто, повідомляли про ці випадки. І, врешті-решт, ми вирішили втрутитись цю ситуацію, якось відреагувати. Нам вдалося втертися в довіру до цих до цього бандгрупування і вдалося. Отримати відеодокази конкретно їхнього цього підкупу, як вони і пропонують людям гроші. Через це ми зараз, завтра, 31 жовтня в четвер, підемо до генеральної прокуратури, щоб писати заяви по злочин. З нами будуть також мешканці Шевченківського району, яким також пропонували ці гроші на, на підкуп за голоси за Пілопишина. І будемо продавати ці докази, відеодокази в Генеральну прокуратуру. І також запрошуємо всіх охочих, хто хотів би подивитися на. Власне кажучи, як посіпаки Пилипишина підкуповують киян. Ми готові їм також подати ці відеодокази. Так що запрошую всіх. Ну а поки що, ми пропонуємо маленький шматочок з цього нашого репортажу для того, щоб люди побачили, що відбувається в районі. П'ятнадцятого дікав буде голосування. Уже підуване. Нет, у не выборы. А у нас же были уже выборы. Да, они были у нас в том году. Но ага. вот, тогда, короче, Пилипишин то прошел, но потом дело в том, что там началась фальсификация, mm -hmm. такое вот, в общем. Дело в том, что сейчас идет у нас два депутата Левченко и Пилипишин. Mm -hmm. да, вот. Но мы, естественно, за Пилипишина. Что нам надо, чтобы за Пилипишина как можно mm -hmm. лучше проголосовали? что для этого надо. Ну, понятно. У вас ваш дом в 12? В 12 доме. Вот такой план. Mm -hmm. Вы будете заполнять. Значит, вам надо очень много, очень больше, вот, это самое, чтобы голосовали за перепишем. Из человека вы получаете 50 гривен до 50 гривен после выбора. Mm -hmm. Вот. Вы ну, Этот человек, который в суде перепишем, он получает 200 гривен до выбора, 200 после выбора. Mm -hmm. Но вы, только вы должны же отвечать за это, что он будет точно голосовать, понимаете? Mm -hmm. Допустим, у меня вот, вот, я, у меня сколько 50, сейчас пока еще 52 человека. Mm -hmm. вот, ну, я за каждого врачаюсь. Вот. Ну это же ваши соседи Правильно, да. Но mm -hmm. у меня, вот я, ну и как, я вообще уже и в том году была, значит, на выборах, и ну, я постоянно. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот, и я была в комиссии избирательной. Вот вы тоже будете быть будет mm -hmm. Вот. Значит, То есть если... за мной закрепляется вот... Нет, не закрепляли. Это раньше у нас вот было раньше, когда-то был, допустим, только один дом или два. Mm -hmm. А у вас сейчас, смотрите, идет. Все дома, которые идут в наш вот, э, маленький этот, э, участочек. Может быть, у вас там знаете в каком-то парадном вы вообще людей, не знаете, ну да, вот mm -hmm. вот. то вы можете брать опять будинковых, может быть, сколько вы хотите. У вас могут быть э, в доме где-то даже около 8 человек будинковых. Ну да, да которые там живут в соседнем да. подъезде, они же знают лучше да, там, да, чем да. я знаю. Вот да. именно, да. Даже э, вплоть э, если у меня там 6 да, 8-10 даже может быть спокойно. И вот, смотрите, вот это заполняется. Вы подходите, и, ну, допустим, я-то уже смотрю здесь. Вот у вас фамилия, имя, отчество, год рождения, ну, <связывая> Число и месяц, угу, год рождения, угу. э, где проживает контактный телефон, его домашний и обязательно мобильный телефон. И обязательно вы говорите, что м, будут проверять. И пусть они сразу говорят, что голосуют, и перепишут. Не бойтесь говорить, что вы имеете с этого 50. Ну да, не, не просто же я так агитирую. Да. Да. Ну, вы, вы, имеете, ну, чтобы не знали, потому что они имеют 200 гривен, ну, извините ну, меня. Ну да, я... Реально, а вы бегаете, и во, это ваши ноги. Ну, очень ну, до ну... выборов это вам... Сто процентов принесут, да? ну, конечно, а вы Не, я про те, что а вы... потом, вот. а, ну, он сказал, что сто процентов. Кто? Я... Ну, перепишу. а, перепишу.